Жителей так много в нем. Мы и пишем, и считаем, и рисуем, и читаем. Ура! А -а -а! Ребята, для игры и отдыха нам зона нужна. Да. Но где же выбрать это место? Где? Ведь наш класс такой маленький. природой дружим давно. Изучаем, творим, мечтаем и создать проект решено. В нашем классе выделим зоны, чтобы учиться и отдыхать. Провести нужно важные опыты и законы природы узнать. Провести нужно важные опыты и законы природы узнать. Наша команда Уют третьего класса девятой школы. Наш Логически безопасного дома Это же Какой большой Ваша школа очень похожа на мой муравейник Ребят так много И все бегают Снуют Может мои знания вам помогут Да, да. Потрудитесь Вы упорно Пусть будет здесь Тепло Просторно красивая бабочка. На цветами я порхала, про арт-терапию я узнала. Вам помогу ее изучить. Музыку нужно в классе включить. Раз на и беремся все за дело! Законы арт-терапии узнали, Твоили, творили, мечтали и отдыхали. Зона отдыха игр очень нужна. Мы отдохнули и скорее за дела. Изобретательский конкурс мы проводили. Нас взрослые ум разуму учили. А еще мы с ребятами... Все подтвердили! И проект «Зона отдыха» готов! Если нравится тебе, то делай так! Если нравится тебе, то делай так! Если нравится тебе, то и другого научи! Если нравится тебе, то делай так! Мы составим. Что с природою служить? Мы создали мир здоровья. Может каждый приходить. Если ты учась устал немного.